Фінансова піраміда МММ повернулася, і скільки б не розповідали про те, що це одна з форм шахрайства, наївні люди знову віддають свої кошти, сподіваючись на легкий заробіток. Втім, більшість одеситів не забули минулі скандали пов'язані з МММ та її засновником Сергієм Мавроді. Городяни обурюються, що сьогодні абсолютно відкрито у них знову виманюють гроші. Моє відношення різко отрицательна. Свої, свої гроші я б не вложила в подобно подобне мероприятие. А чому? Ну, потому что я считаю, что как бы изначально, ну, это нереально, вот, э, выполнить те обещания, которые обещают. То есть, э, ну, как бы все знают, что те, кто э, вначале, возможно, и получат какие-то дивиденды, а те, кто внизу пирамиды, останутся обманутыми. И ситуация, которая была в 90-х годах, ну, она, я думаю, что Имеет шанс, шанс повториться и сейчас. Дураков не сеют, не орут, они сами родятся. Понимаете, нельзя запретить человеку быть дураком. С другой стороны, государство должно следить за тем, чтобы аферисты сильно не жирели. Я думаю, что МММ это обыкновенная афера. Пирамида любая есть афера. Жульничество. То есть способ обдурить одних, чтобы заработать немалых денег. Раньше, знаете, репутацию сколько вкладчиков остались без денег. И вот на чужом опыте не хочется. Нещодавно у Сергія Мавродім точніше в його сайту, були проблеми в їхній наявності засновникам МММ звинувачує лідера інтернет-партії України Дмитра Голубова. У зв'язку з цим Мавроді навіть звернувся з відкритим листом до української влади. Власник фінансової піраміди скаржиться та вимагає роз'яснень відносно того, що відбувається. А ми прямо зараз можемо почути роз'яснення, як то кажуть, з перших вуст. Ми запросили до нашої студії лідера інтернет-партії Дмитра Голубова. Дмитро, приветствую вас в студии. Первое питание. Почему вы вообще заинтересовались темой финансовых пирамид и личностью Мавроди? В 1994 году моя бабушка решила вложить деньги в пирамиду МММ, которую создал Сергей Мавроди. Тогда она вложила 3200 рублей. Все эти деньги, естественно, с развалом пирамиды она потеряла. Для нее это был огромный стресс. И мы вызывали скорую тогда и все могло кончиться очень плохо и закончиться инфарктом или инсультом. Точно так же, как она, пострадали сотни, если не миллионы, тысяч людей и в России, и в Украине, и во многих других городах. Сегодня, когда я сидел в интернете, мне неоднократно приходила реклама сайта МММ. Она пришла один раз, два раза, десять раз, пятнадцать раз. Когда мне это надоело, я просто выключил их сайт. Потому что я считаю, что это пирамида, хочет обокрасть украинцев, хочет обокрасть россиян. И, в принципе, она это сделает. У них есть все шансы это сделать. Как вы считаете, почему держава не отстоит интересы своих громадян и позволяет рекламу? Перемещать? Потому что в стране бардак. Вот когда в стране бардак, тогда можно участок на отраде проголосовать за его выделение, а потом сказать, что мы ошиблись и никто при этом не садится в тюрьму. Вот точно так же и Реклама МММ сегодня идет. Точно так же вешаются бигборды. Сегодня я буквально ехал, когда на телекомпанию услышал рекламу по просто радио. И я не могу понять, почему люди, которые размещают такую рекламу, не понимают, что они являются соучастниками этого преступника. Они помогают ему участвовать в одурачивании людей. И я считаю, что на эти деньги им не пойдут в пользу, эти деньги им вылезут боком. И я буду, лично я буду всех, кто поддерживает Мавроди, этим компаниям я буду всячески мешать работать. И у меня есть большие возможности это делать. У вас на бандаже ты факт, что вы, как бы то мовите, незаконно боретесь против законных трастей. Вы знаете, когда премьер-министр Азаров критиковал деятельность Мавроди, он ему ответил, а МММ не существует, такой компании нет в природе. Как если такой компании нет в природе, как же я могу на нее влиять и что-то делать против нее незаконно или законно, если она не существует. А можно сказать, еще держава в целом поддерживает существование пирамид? По моей информации, четыре депутата Государственной Думы России финансируют, полностью разреш... делают разрешение вроде на установку билбордов, договариваются с местными властями. Также я вижу, что некоторые люди из правительства Российской Федерации также закрывают глаза на его работу. Хотя они прекрасно понимают и знают, чем это завершится. Потому что. Когда вы вкладываете 1 доллар, а через год получаете с этого доллара 100 или 1000, ну чудес не бывает. Что стосуется Украины? В Украине, если такая поддержка присутствует, она идет на каком-то небольшом уровне. То есть в целом государство против, но оно пока ничего не делает. Видимо, у них какие-то более важные другие вопросы есть. Я тоже не понимаю, почему сегодня можно повесить билборд и проводить работу. Ну вот мы сейчас ожидаем инициативу народного депутата Пинчука, который сказал, что он разрабатывает законопроект о запрете рекламы финансовых пирамид. Угу. Такое питание, с чем повязан, на ваш погляд, вот цей феномен доверия наших людей до всякого рода трасти, будь то финансовые, чи политические? Люди всегда привыкли верить в сказки. Им всегда кажется, что вот со мной, да, со мной этого не произойдет. Я, я обязательно буду первым. Э, у меня будет все хорошо. Но, к сожалению, это не только в Украине, это и в России. Это во всех странах мира, в принципе, люди очень доверчивы. Также порядка 10-15% людей в, в, в любой стране мира ну, сумасшедшие. Поэтому они так спокойно ведутся, вступают всякие в секты, и вот в такие вот организации, как МММ, которые также так являются сектой.